Мы уже пьем кофе, друзья, между прочим. Рычим. Доброе утро. Не мы, в смысле, не вы, а мы. Доброе утро. Доброе утро. Вам сказали, что это мертвая кава, она уже холодная. Специально Это к хеллоуингу. У в стиле. Но тем не менее. Покрим гостей. Вон и все нормально. Это ты так думаешь. Попробуй пульс. Нет, хочу. Я думаю, не стоит представлять вам, друзья, этих людей. Мы просто начнем общаться. На самом деле, наши коллеги Елена Кваша и Даша Романская у нас в гостях. Прямо сейчас я предлагаю посмотреть досье, пока Ира продолжает общаться с девушками. А потом уже будем общаться. И я подключусь к разговору. Олена Кваша народилася 15 лютого 1983 року. В дитинстві мріяла стати патологоанатомом. Улюблені книги розповіді о Генрі. У вільний час полюбляє читати, приймати участь в семінарах, подорожувати. А головне, Олені подобається дивувати близьких кулінарними експериментами. Улюблене місце у Кіровограді Ковалівський парк. А за межами міста ну дуже подобається Одеса. Заміжня має довго. Олександро окреме захоплення полюбляє організовувати новорічні вогники. Дарина Романська народилася 6 вересня 1992 року. В дитинстві мріяла стати русалонькою. Улюблена книга енциклопедія абсолютного і відносного знання Вербера. Захоплюється туристичними подорожами. У вільний час полюбляє спати. Улюблене місце дах кінотеатру Портал. Домашні тварини, коти, друзів. Чому роз, чому русалонькою? То есть, а коты-друзья это... тебя не смутили, да? Потому что, понимаете, это мы потом взрослеем, и у ну, нас накладываются какие-то там, ну, в общем, рамки, ограничения. А в детстве ты смотришь мультик, видишь девочку с красными волосами, которая плавает, плавает, и вот нам вот по океану, и, в общем, у нее друзья замечательные, рыбы, они все такие классные. И почему бы тебе не стать русалочкой? Ну... А потом а потом уже взрослеешь, и все чаще девочки не с красными волосами, а с красными глазами, и И рыбы уже не друзья. Нет, и потом я просто поняла, что они не могут, ну, что я не могу дышать Слушай, под водой. Слушай, есть и поэтому конфликт, не понимаешь, в чем штука? Есть же люди, которые просто любят рыбу. Ну, есть, я имею в виду. Ты понимаешь, как же потом сочетать это? рыбы, друзья, рыба, еда и так далее. Вот так вот заговорив о русалках и о рыбе, мы немножко коснулись темы Хэллоуина и подплыли к городу Порту, да, к Одессе, к одному из самых любимых мест Лены. Мы, на самом деле, с небольшим опозданием, но, тем не менее, в условиях... Хорошая да. привязка. В условиях недавней премьеры у нас э, фильма... Повадырь. Mm -hmm. да. Мы поговорим и о детском кинофестивале Безусловно. сегодня, который вы посетили. Безусловно. Дело в том, что, если позволите, я так короткое вступление сделаю по поводу... Посмотрите. Собственно... Посмотрите. спасибо, спасибо, спасибо всем, спасибо. Да, так вот, короткое вступление заключается, собственно, в чем? В том, что мы три года, как телерадиокомпания, аккредитованы на этом кинофестивале. Кинофестивалю четыре года, телерадиокомпания там работает со своей съемочной группой уже три. Да? То есть, по сути, мы как бы постоянно рядом. Вот. Очень сожалеем, что не побывали на самом первом кинофестивале, но тем не менее, как бы уже имеем то, что имеем. Чрезвычайно интересное мероприятие, чрезвычайно интересный подход к организации мероприятия. Это возможность для украинских кинематографистов, для украинских режиссеров, для иностранных молодых режиссеров заявить о себе. Более того, это возможность, скажем, пройти и научиться. Тоже, и научиться да, это киношкола, при... это мастер-классы, да, безусловно. То есть это вот такая универсальная площадка, на которой можно и посмотреть, и поучиться. Но для этого нужно, безусловно, регистрироваться заранее и так далее. Что касается, скажем, вот самого приятного элемента тот, который мы, скажем, заполучили, будучи аккредитованными, это смотреть фильмы, смотреть кино, фестивальное кино, которое не часто увидишь на кино на своих экранах телевизора. Причем круглосуточно, да. то есть это такое, Да, это, как это просто вот, бывают интенсивы. Вот так и у нас получается. Мы приезжаем и э, несколько дней подряд ты практически, ну вот с самого выходишь да, из раннего утра до позднего вечера ты можешь смотреть фильмы, причем все они интересные, и ты уже свой график пытаешься построить таким образом, чтобы попасть на все что тебе интересно. И все равно до конца ну, то есть успеть поесть. все это... Да, не, да, это да, проблема, кстати. Успеть все это невозможно, поэтому потом ты приезжаешь, у тебя еще есть каталоги с фильмами. Да, вот они. Вот вот, они вот и они. потом ты, у тебя нет вопросов, а что же мне посмотреть сегодня вечером? Или... Зажгите, то есть фестивальный кино можно и но не сразу. Это до проходят... показы, вот в рамках кинофестиваля это. А после показы. премьеры а уже? А важно. вот потом они выходят в прокат, потом мы их смотрим можно... в кинотеатрах. Если в например, интернете тоже можно посмотреть, но это как правило через год. То есть поэтому все, кто хотят увидеть самое новое, самое свежее, самое, скажем, интересное, все должны обязательно приехать и кредитоваться. Аккредитоваться... Пример тому поводырь, который вот буквально угу. недавно вы вот посмотрели в Кировограде. Но вы его смотрели еще в Одессе на до премьерного В показе. Одессе был до показ. Тогда попали вы на него? А, да. Мы... Даша, да, я нет. Uh, у меня в этот момент проходила какая-то другая кинокартина, честно говоря, я уже даже не вспомню ее. Вот, но тем не менее, как бы очень многие, кто хотел, они могли uh, произвести, скажем, вот, такие определенные расчеты и направиться именно туда, куда хотелось бы. Ну, я его с удовольствием пересмотрела, как вот буквально позавчера, когда он проходил. Был сюжет кинокар... на канале Кировград. Да, был сюжет и uh, как два раза посмотрел. Знаешь, это не это не фильм, который станет моим любимым фильмом. И это не тот фильм, который я бы стала пересматривать дома э, вот, за каким-нибудь осенним э, чаем, кофе или еще чем-то. Но это однозначно очень сильный фильм. И поэтому меня очень расстроила реакция кировоградского зрителя, потому что в Фейсбуке вот те отзывы, которые я читала, людей, которые были э, на этом пресс-показе, ну, э, это, это странно. Я читала только позитивные отзывы. Нет, были есть негативные? Нет. Деле Были всякая. негативные... Любители экшена, видимо, ожидали там, я не знаю. Нет, вот, это, знаете, супергероев. просто фильм, вот я когда записывала отзывы уже зрителей после него, ну, очень сложно комментировать, потому что фильм очень сильный, очень впечатляет. Mm -hmm. Сразу после комментировать действительно очень сложно. Mm -hmm. Но то, что говорила большинство людей, говорит, это очень своевременно, вот когда этот фильм вышел в прокат. Mm -hmm. И очень своевременно он вообще, ну, в общем, появился. И, наверное, и в связи с этим тоже вот, отзывы о нем бывают разными. Почему меня раз разочаровала реакция кировоградского зрителя? Потому что как-то у нас все сводится к тому, что а, вот писать какие-то не совсем профессиональные статьи с желчным плевком в каждой строчке, вот это позиция. А вот когда мы видим фильмы подобные, мы начинаем критиковать, что как-то, ну вот как-то и история там не да, и вот испортили ее чем-то, и все же надо было... Мы сразу роль рецензентов на себя перебираем, роль кинокритики, мы уважаем, что мы можем это делать. Но я думаю, Вы знаете, для меня честью было познакомиться с режиссером, на самом деле. Вот мне нужен был краткий комментарий для э, информационного сюжета это в новости, и я его мучила, наверное, минут 15 с, с всяческими <с разными расспросами. Потому что вот это для меня, э, ну, это пример человека с позицией. Вот, то есть, э, э, если, когда мы слышим какие-то не очень, э, очень даже конечно, неположительные отзывы, появляется желание сказать, ребят, ну, сделайте сначала что-нибудь, а потом мы уже будем говорить на таком уровне. Нет, с позиции зрителя всякое может быть, понравилось, не понравилось, дело такое. Но, в общем, у меня огромнейшее уважение вот и к этому человеку, и к фильму в частности. И, кстати, подхватывая вот эту эстафету по поводу уважения к человеку и по поводу сделайте лучше, да, я бы хотела сказать, что вот если бы, например, мне так кажется, это мое личное мнение, не Виктория Тигибка, то этого фестиваля, одесского кинофестиваля, по сути, и не было бы. Это ее детище, это ее заслуга, это именно ее душа, это ее команда, которая работает из года в год над этим мероприятием, которое, безусловно, я считаю, занимает одно теперь из знаковых таких мест в истории в Украине. И за ее пределами, скажем так, да, которая привлекает к себе в том числе и иностранцев, иностранцев, иностранных туристов, которая позволяет говорить об Украине как о стране, в которой происходит развитие культуры в том числе, потому что... Вот, особенно в последний период, да, вот об Украине за рубежом говорили разное, в основном основываясь, скажем, на тех историях, которые очень, скажем так, охотно и обильно распространяли, извините, все же о коллегах не хочется но, а говорить плохо, но тем не менее да, распространяли всякое разное и не всегда соответствующее действительности. И вот когда вы, мы, например, встречались с иностранными корреспондентами, которые были аккредитованы на кинофесте в очередях в, в кинозалы, да, они у нас живо интересовались: ребята, что mm. у вас mm. происходит на самом деле в стране? Как да. у вас там? Как вообще? у вас там? Вы да, не боялись что, сюда ехать? да что происходит? Расскажите. Мы понимаем, что вот там у них в Европе, например, идет жесткий дефицит информации, Безусловно. Нет. именно вот на этом мероприятии, когда приехали люди, когда была возможность поговорить просто, скажем, без барьеров. Вот очень многие уезжали уже с новым каким-то видением ситуации в стране. Более того, в этом году, скажем, это было по сути юбилейное мероприятие для кинофестиваля. Но было принято решение проводить его без всякой помпезности, особо и это понятно. Да, и почему. сделать скромнее в связи с событиями. Более которые того, было даже проведено месте. очень много мероприятий по сбору денег для людей, которые, скажем, вот, пострадали в результате конфликта, для семей военнослужащих, которые, к несчастью, погибли был специальный показ фильмов, посвященных теме Майдана. Mm. Да, это были абсолютно свежие работы. В том числе была презентована, кстати, работа Лозницы, которую тоже очень много критиковали. В том числе были представлены студенческие работы о Майдане. Они Было, были разношерстные абсолютно. кстати, интересно абсолютно. Фильмы, вот, э, Тематика, она по большому счету одна. Э, даже локация, она по большому счету All одна. А погляд? Разные, очень разные, разные, очень раски, разные, да. Да. То есть и сразу чувствуются где-то манипулятивные такие mm. вот э, ходы и жесты, где-то действительно когда собственная позиция, она, ну, берет верх над каким-то там, вот, кинематографическим составляющей этой, вот, поэтому, ну, было интересно смотреть, анализировать, и, естественно, когда ты сравниваешь, вот, кто автор, и уже это сопоставляешь, тогда, ну, в общем, это как-то дополняет, mm -hmm. наполняет картину, то есть это не просто впечатление от того, что ты вот посмотрел, а как-то действительно произведение искусства. Безусловно, и еще, ребята, вы знаете, вот я в плане такой, даже по сути, Суть рекламы данного мероприятия. Хотела бы обязательно рассказать о таком о деле, как Open Air, показ под открытым небом. Это особая категория, это особая история Темпачи в Одессе, вы а, Вы себе представляете, что такое кинотеатр на Потемкинской лестнице Это невозможно mm -hmm. представить, это надо приехать и увидеть Это ступеньки, в вот полностью, вот, вот так вот Это вот как на диванах, только да, плотнее, плотнее, плотнее на ступеньках, плотнее, это смотреть кино, Которые за деньги, Ступеньки нагреваются солнцем, они теплые Но все ну, какие-то газеточки подстилают, все как положено Значит, все усаживаются и все смотрят На огромнейшем экране немое кино в сопровождении живого оркестра Это просто восторг, вы себе не представляете Представляете, это, это вот по сути это изюминка это одна из изюминок. И вот туда с таким ожиданием идут очень многие гости Одессы У И... Лены есть стульчик Серьезно, значит, мы приехали первый раз Он где-то возле Потемкинской лестницы, там под фоникулером зарыт где-то Нет, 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 я вожу его с собой На самом деле, мы один раз вот пришли, мы это увидели, сесть негде Людей очень много, я говорю, слушайте, как же это сидеть, как же это смотреть Там же еще титры идут, понимаете, это же надо же еще как-то читать Ничего же не видно, я же в панике, что же делать Значит, Мы очень все просто, мы идем в магазин, мы покупаем раскладной стульчик для рыбалки и я сижу как королевна, и все это собственно смотрю отдельно, у меня персональное место, знаете да. Я думаю, можно И сзади сдав... еще такая можно надпись, сдавать. Кваша, как у режиссера фильма. Да, который. да, может вот быть. Вот эта вот атмосферность, это особая изюминка э, этого кинофестиваля, поскольку э, неважно, ты смотришь под открытым небом кино на Потемкинской лестнице, или на Ланжероновском спуске, да, да, или да. ты находишься в зале, все равно вот э, это та категория фильмов, вот, и поводы, в частности. Почему я говорила, что это не фильм для просмотра дома, для развлечения. И большинство, ну вот, Львиная доля всех показанных фильмов – это э, фильмы, которые нужно э, смотреть именно в атмосфере э, кинофестиваля. Кино, и Да, это язык оригинала. Особенно когда это mm. иностранные фильмы. Вот, ну, ты иначе воспринимаешь это. Uh -huh. э, иначе воспринимается даже вот игра актеров, музыкальное сопровождение. Ну, в общем, и ты действительно настроен на восприятие этого фильма. То есть это не фоновый показ, когда ты занимаешься своими делами, и где-то вот на фоне ты, ну, улавливаешь какие-то э, элементы. А это вот именно, когда ты сел, настроился и воспринимаешь. А Опять по сел, настроился, даже. Я должна это сказать, потому Скажи. что да, <свят> я, я просто чувствую, что мы упустим. Значит, товарищи, я очень рекомендую посмотрите обязательно. Это вот для меня это фильм фильмов был в этом году, по крайней мере, это фильм Натюрморт Умберто ум, Уберто пазолини Это великолепное кино. Это вот именно тот фильм, который заставил я Скажем, я сейчас не преувеличиваю, то есть достаточно сухой человек, скажем. Но даже я себя словила на... Как это? Что это? Это слезы. Это слезы. Что это такое? очень красиво снят, Очень красиво Это просто невероятное кино о жизни и о любви к жизни, о любви к людям. Ну, в общем, вы себе не представляете. Это действительно вот та атмосфера, которая вот... Весь зал вот встрепенулся, и весь зал вот почувствовал вот единомоментно. Это непередаваемое ощущение теперь вот такого, знаете, от высокого, скажем, вот конкретно к жизненной ситуации. Ну, это же Одесса, вы понимаете? Это не могло случиться, скажем, что-то такое, вот о чем бы потом мы не могли рассказать. Значит, мы сидим в кинотеатре, смотрим, собственно, картину. Очень трепетный момент, все. И вот такая тишина гробовая. Я слышу, знаешь, вот шорох, вот капают слезы у соседей. В этот момент рядом я понимаю, что происходит. Вот что это происходит. Тут сидит девушка. Вот такая очень тендитная, ну, вот украинскую украинская. Это... Нет. нет, нет, она сидела в другом конце. Я тоже Значит, это вот... вот все. Я смотрю, а ее вот просто, вот она просто вот вся вот прям трясется. Слушай, у меня даже не было одноразовых салфеток. Я... У меня только конфетки были в калип. Я говорю, хотите, она? Давайте. А она же так взяла, разв... Разворачивает и вот таким образом успокаивалась. Ну, это так, конечно. Ну, а мы, вас, мы вас да. тоже готове э, заспокоить. Хоїти одразу цукерками. Мали б ви нас взагалі лякати, тому що там вже цукерки або смерть, або... але не налякали. А так. Ладно, ладно, все. Бері, ми не хочемо, щоб ви нас лякали. Просто візьміть цукерки і все. Візьміть і візьміть і так… Ні, це не все. Це не все. У нас ще є ну якби ворожіння, тобто сьогодні в відімська ніч. Ну, тому ні, не да, то, це мала, не мало бути не так. Подивіться, що що вам сьогодні, дівчат, буде, буде на ніч на возьмі. На ніч? На ніч. Ну ніч то. Есть, день ви нам уже скаже не гарантуєте. Ну день не гарантуємо, да. Збережіться чорного кота. Какого-то <свисту> <свисту> <косу> <косу> із Я люблю <кого> котов, <косу> всяких різних. Ну ладно, чорних буду збігати. <косу> А не больше запитайте у першні запитайте у першу зустрічного про будь-що цієї ночі. Эта я ну, да? Це ночь на справжні це точно howell. здійсниться. У першого зустрічного виходиш із студії, ловиш у і страшно. Написано ночі Ночі треба справді Ну, 31 жовтня, хеловін, тобто. Ты знаешь, Хэллоуин 31 жовтня, не только на жадово все время. Я не хочу выходить. Тоди, прямо с ранку. Все равно, не Я думаю, будете отбиваться в том числе и вот этим вкусным. Оставьте его на открытом воздухе, к вечеру он станет твердым, и можно будет отбиваться от упырьков. я поняла, что ты нам даришь. Спасибо большое. Кстати, есть исключительно одесский рецепт, коллеги. Обязательно, это действительно одесский бутерброд. Вы берете хлебушек. Берете хлебушек беленький, желательно, чтобы он был не свежий, а вот именно, как сказала Пашенька, к вечеру да, значит, Вы берете масло сливочное, очень мягкое Свежее, не свежее? Ну как же, свежее, конечно, с не свежим ты не справилась бы, значит, намазаешь, да? И берешь обязательно варенье из э, сливы Значит, желательно, а чтобы это была венгерка. И вот так чук-чук-чук. И так вкусно, хорошо. <laughs> <Одесса>. Огромное спасибо <laughs> Даше и Елене, за вкусно такую вам. содержательную беседу. Друзья, это Ранкова Кава. Мы продолжаем двигаться по нашему жуткому эфиру. Не переключайтесь. Счастливо.